Сегодняшнюю победу мы посвятили Андрею Балагану, который был нашим преданным болельщиком и погиб в зоне АТО. Поэтому еще может быть дополнительно где-то, уж я ребят на установке просил, что мы должны сегодня выйти и обязательно Победить. А вот это когда обязательно, или праздник какой-то, или еще что-то. Идет все наперекосяк. И поэтому где-то может это еще волнение дополнительное. Играли с командой, которая на дне турнирной таблицы. Понятно, что понимали, что они будут биться. У них им надо набирать обязательно очки. Да и нам, в принципе, чтобы обезопасить себя тоже. Но игра складывалась очень тяжело. Тяжелое поле, мокрое. Мы в такую погоду, наверное, этой командой играли впервые. И поэтому надо было пытаться играть в футбол. Но не совсем у нас получалось. В начале мы сегодня выбрали такую тактическую схему. Это пять полузащитников, атакующих без нападающего. Вот. В надежде на то, что полузащитники будут по очереди открываться в эти э, зоны между центральными защитниками Тернополя. Но пошло все не так, и поэтому по ходу игры пришлось... Э, Возвращаться к той схеме, которой мы играли, Берка, выдвинули вперед. Ну, все мы понимаем, что у нас нет атакующего, нападающего, который может выходить, забивать голы. И поэтому играли по позащитниками. Не все получалось. Многие моменты где-то была какая-то спешка, я думаю, суетливость, излишняя. Наверное, хотели ребята выиграть перед реабилитироваться перед болельщиками, потому что не получаются у нас игры на выезде. Очень много голевых моментов. Реализация очень слабенькая, поэтому где-то, наверное, это волнение чуть-чуть мешало команде играть. Можно было это сделать в начале результат и спокойно играть э без суетливости, но пошло все не так, как хотелось бы. Но в принципе в конце дожали. Это радует то, что есть у нас у ребят характер, есть воля к победе. Но так как я и говорил в первых турах, у нас получалось в принципе неплохо. Я предупреждал, что не все так сразу. Понятно, что к нам большие требования от болельщиков, потому что очень много игр и повыигрывали, сыграли хорошо, и требовательность повысилась, и они хотят ну, примерно видеть такой счет, как был сегодня. Но скажу вам честно, э команда есть у нас и э очень много мы создаем голевых моментов. Это значит о том, что команда играет, потому что если бы команда не играла, этих моментов бы не создавалось, их бы не было. Но научить реализовывать эти моменты, которые возникают во время игры, очень сложно. Я считаю, что это в первую очередь дается забивать голы от природы. Ну, можно где-то чуть-чуть подсказать. И подсказываем, просим футболистов не биться всей силы, например, стараться полуподъемом щекой заправлять, в угол бить. Но все равно, видели, сегодня был момент у Дьяченко. Надо было просто попасть дальний угол. Он ударил выше ворот. Ну, из-за этих моментов есть в футболе такое правило. Она очень часто... Э Реализовывается это, когда ты не забиваешь, забивают тебе. Так же самое мы проиграли и в Сумах, перед этим Горняк-спорт. Имея за игру 10 ударов в створ-ворот, а в общем 17, не забить всего лишь один гол, ну это просто какая-то фантастика. Ну и э, где-то доля чуть-чуть невезения есть, и надо как-то ее перед Перебороть. И я думаю, что результат придет. По крайней мере, мы над этим работаем. Ну и много футболистов у нас в команде. Понятно, что нет двух равноценных составов. Есть 10-11 футболистов, которые играют все игры подряд. И если у нас кто-то один где-то выпадает, у нас сразу же начинаются какие-то проблемы. Ну, будем доигрывать этот чемпионат так, как есть. Ну а зимой будем искать э, ребят, которые могут э, как бы создать конкуренцию тем, кто у нас играет на сегодняшний день в составе. Будем исцеляться. Руслан вы сказали на выезде. Сходя из того, что следующие три игры на выезде, вы как-то вот, так сказать, думали об этом, что три матча теперь на выезде подряд? Да, те, притом при том тяжелые игры, включая кубковую игру с Волынью в Луцке, переезды, Чернига очень серьезная команда. Ну, я думаю, что это невезение должно когда-то закончиться и будет у нас реализация этих наших голевых моментов. Я думаю, что мы не играли хуже, мы на выезде бывает и лучше играем, чем дома. Но неумение или невезение при реализации левых моментов где-то из-за этого мы не можем выиграть. Будем надеяться, что нам повезет, мы как бы этого заслуживаем, работаем, стараемся. Будем надеяться, что мы все-таки возьмем, победим на выезде.